Трамп продолжит бить по Ирану до полной капитуляции, а дальше хочет управлять страной через лично им назначенного верховного лидера. Иранцы уже ответили, что не дождется. Пит Хексет утверждает, что арабские страны готовы воевать с Ираном на стороне Америки. Арабские страны пока многозначительно молчат. Стремительно пустеющий Дубай из курорта и финансового центра превращается в набор небоскребов в пустыне. Местные бизнесмены предъявляют Трампу и Ирану счет за войну. Американские исследователи почти признали, по иранской школе для девочек ударили, скорее всего, американцы. Венгрия задержала и арестовала машину с украинскими инкассаторами. Внутри десятки миллионов евро и килограммы золота. Орбан говорит, это украинская мафия. Украина, что это деньги Госбанка, а Орбан рэкетир. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Президент Дональд Трамп заявил в своем посте на Truth Social, что прекращение ударов США по Ирану возможно только при безусловной капитуляции Тегерана. Он не назвал конкретных сроков завершения военных действий, но в интервью журналу Time отметил, что цели администрации могут быть достигнуты за 4-5 недель. При этом Трамп подчеркнул, «У меня нет ограничений по времени, я хочу завершить это». По словам американского президента, после достижения целей и выбора великого и приемлемого лидера, Соединенные Штаты совместно с союзниками будут работать над тем, чтобы отвести Иран от края пропасти и сделать его экономику больше, лучше и сильнее, чем когда-либо. Трамп назвал это концепцией «Сделаем Иран великим снова» МИГа. Он также повторил, что хочет участвовать в назначении преемника покойного верховного лидера Ирана аятоллы Али Хаминеи, ликвидированного вместе с рядом иранских руководителей в субботу в ходе израильского авиаудара по Тегерану. Тем временем, израильская армия опубликовала видеозапись предполагаемых ударов по целям в центре Тегерана. На одном из кадров, как утверждается, запечатлен момент бомбардировки резиденции аятоллы Хаминеи в прошлую субботу. Иран выступил с еще одним жестким заявлением в адрес США. Тегеран потребовал устранить присутствие США в Персидском заливе. Заместитель министра иностранных дел Ирана Саид Хатибзадея в пятницу на конференции Rising Dialogues в Дели сказал, что у Тегерана нет другого выбора. У нас нет другого выбора, кроме как положить конец присутствию Соединенных Штатов вблизи Ирана. Мы сказали американцам и нашим соседям, что если они хотят положить конец существованию величайшей цивилизации на Земле, самой древней непрерывной цивилизации на Земле, то у нас нет другого выхода, кроме как положить конец присутствию США в регионе Персидского залива. У них есть многочисленные военные базы, техника и ресурсы, направленные против нас. Радиолокационные станции большой дальности, центры управления и связи, а также 5-я флотилия США, всего в нескольких милях от наших побережий в Бахрейне, где проходит 75% всех морских операций США. Все они нацелены на Иран. Кто может поверить, что они действуют в интересах народа какой-либо страны, когда они прямо сейчас проводят ковровые бомбардировки? Они пытаются отомстить за революцию 1979 года, в результате которой мы изгнали Америку из Ирана. Это чистая политика силы, и никто не может ее оправдать, они даже перестали говорить об этом. Если спросить американцев, они больше не говорят о народе Ирана. В январе они хотели демонизировать Иран, прислали тысячи интернет-терминалов, средства связи и различных террористов в Иран, чтобы использовать мирные протесты против удушающих мер. Сейчас приоритет Ирана — оказывать максимальное сопротивление агрессору. Мы подвергаемся нападению и вторжению американцев и израильтян. Они пытаются нанести максимальный ущерб Ирану. Пока мы говорим, наши сограждане подвергаются постоянным ковровым бомбардировкам со стороны США и Израиля. Тегеран находится под непрерывной атакой, и у нас нет другого выхода, кроме как сопротивляться до последней пули и последнего солдата. Это очень героическая, очень националистическая битва для нас, и мы должны остановить агрессора и его преступления в Иране. Союзники США в Персидском заливе меняют позицию по войне с Ираном. По словам военного министра Пита Хексета, государства, которые ранее старались держаться в стороне, теперь рассматривают более активную роль после атак Тегерана. Объединенные Арабские Эмираты, Катар, Кувейт, Бахрейн и Саудовская Аравия, защищавшие свои территории на прошлой неделе, готовы предоставить Соединенным Штатам доступ к военным базам и участвовать в совместных операциях. Хексет сказал, что нападение Ирана втягивает их в американскую орбиту. То, что делает Иран, атакуя союзные страны, которые в противном случае хотели бы оставаться вне конфликта, на самом деле втягивает их в американскую орбиту. Теперь Эмираты, Катар, Бахрейн, Саудовская Аравия, Кувейт и другие заявляют:
Мы с вами. Будем стрелять с вами. Будем летать с вами. Будем защищать вместе с вами. Предоставим больше баз и другие возможности, о которых, знаете, мы не можем и не будем говорить. Но это на самом деле укрепляет единство сопротивления, чтобы сосредоточиться именно там, где это нужно. Так что идея о том, что конфликт расширяется или идет куда-то, на самом деле в ряде аспектов упрощает то, чего нам нужно достичь и как мы этого добьемся. Ранее союзники лишь осуждали удары Ирана и заявляли о праве на ответ, но не меняли официальную позицию. ОАЭ подчеркнули, что не принимали решения об изменении оборонной стратегии, а Катар заявил, что за это придется заплатить, но не участвует в кампании против Ирана. Война с Ираном начинает затрагивать не только безопасность стран региона, но и деньги, причем огромные. По данным газеты Financial Times, ряд стран Персидского залива уже пересматривают и сокращают зарубежные инвестиции и международные обязательства. Речь о проектах по всему миру. От государственных программ и контрактов до спортивного спонсорства и долей в крупных холдингах. Причина – растущее давление на бюджеты после американо-израильских ударов по Ирану и вывод из строя значительных мощностей нефтедобычи и переработки. Скорее всего, от финансовых обязательств будут отказываться, обосновывая такой шаг форс-мажором и войной. Неизвестно, затронет ли процесс контракты на почти $2 триллиона, заключенные Дональдом Трампом со странами Персидского залива прошлой весной. Долгие годы экономическая модель стран этого региона строилась на двух ключевых предположениях. Первое. Регион остается относительно безопасным и стабильным местом для бизнеса и капитала. Второе. Доходы от экспорта нефти и газа будут продолжать поступать без серьезных перебоев. Сейчас оба этих основания оказываются под давлением. На этом фоне один из крупнейших бизнесменов Дубая, Халаф Ахмад Аль-Хаптур, кстати, бывший деловой партнер Трампа, опубликовал открытое письмо Дональду Трампу с критикой, на которую пока не решался никто из политиков и предпринимателей стран Ближнего Востока. Господин президент Дональд Трамп, прямой вопрос. Кто дал вам право втянуть наш регион в войну с Ираном? И на каком основании вы приняли это опасное решение? Просчитали ли вы побочные последствия, прежде чем нажать на спусковой крючок? И подумали ли о том, что первыми от этой эскалации пострадают именно страны региона? Народы нашего региона вправе спросить и другое. Было ли это исключительно вашим решением? Или оно стало результатом давления со стороны Биньямина Нетаньяху и его правительства? Вы поставили страны Совета сотрудничества арабских государств Персидского залива и другие арабские государства в центр угрозы, которой они не выбирали. Слава богу, мы сильны и способны защищать себя. У нас есть армии и системы обороны, которые охраняют наши страны. Но вопрос остается. Кто позволил вам превратить наш регион в поле войны? Еще не успели высохнуть чернила под инициативой Board of Peace, объявленной вами под лозунгами мира и стабильности, как мы уже сталкиваемся с военной эскалацией, которая подвергает опасности весь регион. Куда исчезли эти инициативы? И какова судьба обещаний, данных во имя мира? Большая часть финансирования, предложенного в рамках этих инициатив, поступила из самих стран региона, прежде всего из арабских государств Персидского залива, которые вложили миллиарды долларов в поддержку стабильности и развития. Эти государства вправе сегодня спросить, куда ушли эти деньги? Финансируем ли мы мирные инициативы или войну, которая ставит нас под угрозу? Вы также нарушили собственные обещания не втягиваться в войны и сосредоточиться исключительно на Америке, ставя ее интересы на первое место. Тем не менее, во время вашего второго срока были отданы распоряжения о военных вмешательствах за рубежом в Сомали, Ираке, Йемене, Нигерии, Сирии, Иране и Венесуэле, а также о проведении морских операций в Карибском бассейне и восточной части Тихого океана. За первый год вашего правления было нанесено более 658 внешних авиаударов. Это сопоставимо с общим количеством ударов, нанесенных за весь срок президентства Джозефа Байдена, которого вы критиковали за вовлечение США в зарубежные войны. Настоящее лидерство измеряется не решениями о войне, а мудростью, уважением к другим и стремлением к миру. И если эти инициативы были объявлены во имя мира, то сегодня мы имеем полное право требовать полной прозрачности и четкой ответственности. Регион Ближнего Востока сталкивается с растущим гуманитарным кризисом из-за эскалации конфликта между Ираном, США и Израилем. По словам представителя Управления Верховного комиссара ООН по делам беженцев Бабара Балоха, широкомасштабные ответные удары Ирана уже приводят к массовому бегству мирного населения. Только в первые 2 дня войны, по оценкам иранских властей, из Тегерана уехали более 100 тысяч человек. Но это, вероятно, заниженная цифра. ООН фиксирует также массовую миграцию от войны за пределами Ирана. В Ливане, по данным организации перемещенными лицами, стали около 96 тысяч человек. Также более 1,5 миллиона афганцев остаются в Иране, а также десятки тысяч сирийцев возвращаются из Ливана в Сирию, не имея безопасного жилья. Кризис, вспыхнувший на Ближнем Востоке неделю назад после атак США и Израиля на Иран и контратак Ирана,
распространяется как лесной пожар. Он наносит значительный ущерб Ирану, Израилю и, по меньшей мере, десятку других стран, в основном в Персидском заливе, с риском серьезных экономических и экологических последствий по всему миру. Миру срочно необходимо сдержать этот пожар. Необходимо увидеть шаги по его локализации и тушению. Но вместо этого мы видим лишь еще более подстрекательскую, воинственную риторику, новые взрывы, новые разрушения, убийства и эскалацию, которая еще больше подпитывает его. Израиль расширяет удары по Ливану и Ирану. В Цахал заявили, что за время конфликта были поражены более 500 целей в Ливане, включая крупнейшие города и населенные центры. В южных районах Бейрута, где сосредоточено влияние Хезболлы, нанесено 27 волн ударов, число которых продолжает расти. Согласно пресс-релизу армии обороны Израиля, целью ударов стали боевики Хезболлы, пусковые установки, штабы и склады оружия. Страйки проходили в Бейруте, Триполи, Сайде и других городах после эвакуационных предупреждений для Южного Ливана, значительных частей Бейрута и деревень долины Бекаа. Израиль также сообщил о поражении жилых зданий, где размещалась инфраструктура Хезболлы и дроны. Глава Генерального штаба армии обороны Израиля, генерал-лейтенант Эль Замир, заявил, что с начала войны израильские силы поразили более 2600 целей в Тегеране, используя свыше 6000 боеприпасов. Среди них объекты иранского режима, корпуса стражи Исламской революции, ракетные комплексы и пусковые установки. При этом Израиль не демонстрирует намерений к деэскалации. Замир отметил, что армия переходит к следующей фазе войны, детали которой не раскрываются. Цахал поразил более 500 целей в Ливане, уничтожил более 70 боевиков Хезболлы и провел 26 военных операций. Хезболла и иранский режим едины. Они продолжают разрушать Ливан и угрожать жизни жителей страны. Правительство Ливана должно избавиться от Хезболлы и бойцов корпуса стражей Исламской революции, действующих на его территории. Иначе мы будем преследовать и атаковать их. В Иране мы продолжаем удары по ключевым объектам режима и уничтожение его возможностей. Сегодня ночью силы Цахал нанесли удар по главной штаб-квартире руководства режима в Тегеране. Тем временем президент Израиля Ицхак Герцог заявил, что война с Ираном должна обеспечить долгосрочный мир на Ближнем Востоке. Это заявление прозвучало на встрече главы государства Израиль с послом США Майком Хакаби, который ранее заявлял о библейском праве Израиля на земле от Нила до Ефрата. У меня была замечательная встреча с послом Майком Хакаби, который является дорогим другом. Эта встреча была заранее согласована. Я позвонил послу Хакби несколько дней назад и сказал, что нам нужно встретиться, чтобы обсудить невероятное партнерство и эту уникальную силу добра в сотрудничестве между Соединенными Штатами и Израилем в войне, направленной на изменение будущего региона в сторону мира. Я очень благодарен за это партнерство. Хочу поблагодарить президента Трампа, премьер-министра Нетаньяху и их команды за ежедневную работу с героями на фронте, которые непрерывно трудятся, чтобы изменить ход истории. Я считаю, что коалиция, которую мы сейчас видим на Ближнем Востоке, является силой добра. Это коалиция стран, стремящихся к лучшему будущему для детей Ближнего Востока. И я полностью убежден, что как только мы подорвем эту империю зла, исходящую из Тегерана, мы сможем предложить пути к миру, доброй воле и процветающему будущему для народов Ближнего Востока. Спасибо, посол, за вашу неизменную поддержку и за замечательную дружбу и тесное сотрудничество между нашими странами. Господин президент, большое спасибо прежде всего за то, что несколько дней назад обратились ко мне с предложением встретиться. Президент Герцог стал одним из самых важных друзей, которых я приобрел с момента моего назначения послом здесь. И его руководство в этой роли было важно не только для нас, как для правительства США, но и на личном уровне. Он и его жена стали очень близки мне и моей жене. Сейчас мы испытываем чувство искренней благодарности к нашим правительствам, президенту Трампу, премьер-министру Нетаньяху, народу Израиля, народу США, нашим военным за проявленную точность в действиях, которые, честно говоря, необходимо было выполнить. Большинство людей в мире, которые понимают это, осознают, что на протяжении 47 лет США находились под угрозой со стороны этого режима. Они хотели уничтожить нас, но знают, что сначала им нужно уничтожить Израиль. Поэтому на протяжении многих лет они последовательно повторяли «Смерть Израилю, смерть Америке».
Я благодарен президенту Трампу и премьер-министру Нетаньяху за то, что они сказали «хватит». Сейчас непростое время, но это важный и необходимый момент, чтобы показать режиму, что нельзя продолжать убивать американцев, израильтян и людей по всему миру, не только напрямую, но и через их прокси, которые сеют хаос во всем мире. По этим причинам сегодня президент Герцог и я можем сесть и выразить совместную признательность за то, что наши правительства работают слаженно в области разведки, военных возможностей и политических отношений. Ни с кем не сравнимо. За это я искренне благодарен. Президент Герцог, я благодарен вам и народу Израиля за стойкость и решимость положить конец этой угрозе для США и Израиля. Пентагон расследует удар по иранской школе для девочек. По данным агентства Reuters, военные исследователи США считают вероятным, что удар был нанесен американскими силами, но окончательного заключения пока нет. Расследование продолжается, детали и доказательства не раскрываются. Пентагон и Белый дом ограничиваются официальными заявлениями. Удар изучается, целевых атак на гражданские объекты США не совершали. Инцидент произошел в субботу, в первый день совместных действий США и Израиля по Ирану. Посол Ирана при ООН в Женеве Али Бахрейни сообщил о 150 погибших студентах в Минабе. Однако независимых подтверждений количества жертв до сих пор нет. На место трагедии не допустили ни одну международную гуманитарную организацию. Управление ООН по правам человека призвало к расследованию и подчеркнуло, что ответственность лежит на силах, совершивших атаку. Израиль и США разделяли зоны ударов. Израиль наносил удары по западным районам с ракетными объектами. США — по морским и наземным целям на юге Ирана. Если следствие сможет определить причастность США, то этот удар по школе станет одним из самых тяжелых инцидентов с участием американских военных, приведших к жертвам среди гражданского населения за последние десятилетия конфликтов на Ближнем Востоке. МИД Азербайджана объявил об эвакуации своих дипломатов из Ирана по поручению президента Алиева. Накануне было остановлено движение грузовиков на азербайджано-иранской границе. Напомним, вчера Азербайджан атаковали 2 дрона. Алиев потребовал объяснения у Тегерана, но тот обвинил Израиль в атаке под чужим флагом. Война в Иране увеличила спрос на российские нефть и газ. Об этом Кремль заявил в пятницу, всего через день после того, как Минфин США выдал Индии 30-дневное разрешение на закупку российской нефти, застрявшей на танкерах теневого российского флота. Тем временем Ормузский пролив, ключевой маршрут поставок нефти и сжиженного природного газа, фактически заблокирован Ираном. Страны по всему миру лишились доступа к примерно 1/5 части мировых поставок углеводородов. Мы фиксируем повышение спроса, существенное повышение спроса на российские энергоресурсы, энергоносители в связи с войной в Иране. Да, Россия была и остается надежным поставщиком как нефти, так и газа, причем как трубного газа, так и сжиженного газа. И также остается и способна гарантировать постоянство всех тех поставок, которые законтрактованы. Исполнительный директор Международного энергетического агентства Фатих Бирол заявил в пятницу, что рассчитывать на возобновление поставок газа из России сейчас стало бы экономической и политической ошибкой исторического масштаба. Мировой рынок вскоре получит дополнительные объемы сжиженного природного газа, что поменяет баланс. Об этом Бирол сообщил после встречи президента Европейской комиссии Урсулы фон дер Ляйен и комиссаров Евросоюза по глобальным энергетическим рынкам в Брюсселе. Европейские страны сталкиваются с давлением со стороны промышленности и правительств, которые требуют действий для сдерживания высоких цен на энергоносители. Фон дер Ляйен пообещала подготовить варианты решений для лидеров Евросоюза к саммиту, который пройдет в конце марта. Нынешний кризис на Ближнем Востоке в некоторых кругах порождает вопросы о России. Стоит ли возвращаться к ней или нет? Конечно, это будет зависеть от самих стран и их решений. Но лично я считаю, что прежде всего одной из исторических ошибок Европы была чрезмерная зависимость от одной единственной страны — России, в плане энергоснабжения. Учитывая горький опыт европейцев с Россией, учитывая тот факт, что на рынке в любом случае поступит большое количество сжиженного природного газа и превращение газовых рынков из рынков продавцов в рынки покупателей, я считаю, что рассматривать Россию в качестве альтернативного варианта получения газа будет экономически и, на мой взгляд, политически неправильно. Сегодня на рынке много нефти. Повторяю, на рынке много нефти.
Наша проблема — это проблема сбоев. Это проблема логистики. И это серьезная проблема. Украина и Венгрия оказались в центре еще одного конфликта из-за задержания сотрудников украинского банка в Венгрии. 5 марта 7 инкассаторов Ощадбанка были задержаны в Будапеште во время перевозки валюты и золота из австрийского Райффайзенбанка в Украину. В автомобилях находились 40 миллионов долларов, 35 миллионов евро и 9 килограммов золота. По данным ГПС и украинских властей, машины находились рядом с одним из венгерских силовых ведомств. Украина требует немедленного освобождения сотрудников и возвращения имущества. Сегодня в Будапеште венгерские власти взяли в заложники 7 граждан Украины. Причины до сих пор неизвестны, как и их текущее состояние здоровья или возможность связаться с ними. Эти 7 украинцев — сотрудники Государственного банка Ощадбанк, которые использовали 2 служебных автомобиля, следовавших между Австрией и Украиной и перевозивших наличные деньги в рамках обычных услуг между государственными банками. Если это та сила, о которой сегодня говорил господин Орбан, то это сила преступной группировки. Это государственный терроризм и рэкет. Мы уже направили официальную ноту с требованием немедленного освобождения наших граждан. Мы также обратимся к Европейскому Союзу с просьбой дать четкое определение незаконным действиям Венгрии, захвату заложников и грабежу. Венгерские власти подтвердили задержание. Национальная налоговая и таможенная служба утверждает, что среди задержанных был бывший генерал украинской спецслужбы, а расследование ведется по статье об отмывании денег. Министр иностранных дел Венгрии Петер Сиярте заявил, что Киев должен объяснить цель перевозки столь больших сумм наличности, намекая на возможную причастность к военным структурам. В январе Национальное управление налогов и таможни Венгрии начало расследование по шокирующему преступлению. За последние месяцы украинцы перевезли через страну огромное количество наличных и золота. С января через Венгрию перевезли в общей сложности 900 миллионов долларов и 420 миллионов евро наличными, а также 146 килограммов золотых слитков. Мы требуем объяснений, зачем украинцы перевозили такие колоссальные суммы наличных через Венгрию за последние месяцы. На что тратятся эти деньги? Чьи это средства? Также мы требуем разъяснений и ответов на вопрос, просто транзитом через Венгрию они проходят или иногда задерживаются здесь, и используют ли эти деньги в Венгрии, либо на чьи-либо интересы здесь. Ситуация обострилась на фоне конфликта вокруг трубопровода «Дружба». Венгрия блокирует кредит ЕС в 90 миллиардов евро для Украины и настаивает на возобновлении транзита российской нефти. Президент Украины Владимир Зеленский назвал действия Венгрии угрозой, пообещав, что его власти добьются выполнения обязательств. В ответ венгерские официальные лица отвергают обвинения и называют заявление шантажом. Орбан никак не прокомментировал задержание украинских инкассаторов в своем утреннем интервью на радио, но заявил, что Венгрия прекратит транзитные поставки любых товаров и грузов через свою территорию, имеющие важное значение для Украины, до тех пор, пока Украина не восстановит поставки российской нефти по трубопроводам «Дружба». Орбан вновь обвинил Киев в шантаже и заявил, что Венгрия будет использовать все имеющиеся в ее распоряжении средства до возобновления поставок энергоносителей. В настоящее время мы не должны поддаваться ни шантажу, ни угрозам, но должны четко заявить, что не выполним требования Украины отказаться от дешевой российской энергии, поскольку это разорит миллионы венгерских домохозяйств. Мы не будем поддерживать Украину в войне, потому что это не наша война. Мы не будем давать деньги украинцам, которые они успешно вымогают у других стран Европейского Союза. Но мы не будем платить. Мы не будем давать деньги, и мы не допустим Украину в Европейский Союз, потому что это разорит Венгрию. В Брюсселе мы будем действовать до тех пор, пока украинцы не передадут нам нефть, которую, согласно международному договору, они должны пропускать по трубопроводу «Дружба». Если они будут вмешиваться в дела венгерской стороны, шантажировать нас, они не смогут ожидать от нас принятия финансовых решений в Брюсселе в поддержку Украины, и мы этого делать не будем. Пока порядок не будет восстановлен, мы будем использовать все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Мы прекратили поставки бензина в Украину, мы также не перевозим дизельное топливо. Мы сохраняем экспорт электроэнергии и прекратим транзитные поставки через Венгрию, которые важны для Украины до тех пор, пока не получим одобрение Украины на поставки нефти. У украинцев деньги закончатся раньше, чем у нас закончится нефть. Министр иностранных дел Германии Йохан Вадефуль назвал позицию Виктора Орбана неприемлемой и предательской. Прежде всего, сейчас крайне важно, чтобы венгерское правительство наконец отказалось от своей обструкционистской позиции в отношении 20-го пакета санкций Евросоюза и кредита в размере 90 миллиардов евро. Речь идет об обороноспособности и свободе всей Европы, а также о человеческих жизнях в Украине.
Позвольте мне еще раз очень четко заявить, это неприемлемо. Венгрия предает свою собственную борьбу за свободу в Европе. Европейская комиссия рассматривает возможность выделить Украине деньги на ремонт нефтепровода «Дружба». Без восстановления его работы Венгрия и Словакия продолжают блокировать новые санкции против России и выделение кредита Украине. Об этом со ссылкой на источники сообщает агентство Bloomberg. По данным агентства, финансирование может быть оформлено как часть бюджетной поддержки, которую Евросоюз уже предоставляет Украине. Через южную ветку «Дружбы» нефть поступает в Венгрию и Словакию. Эти страны продолжают сильно зависеть от российской нефти, и поэтому выступают против шагов, которые могут поставить поставки под угрозу. Премьер-министр Венгрии Виктор Орбан и премьер-министр Словакии Роберт Фицо утверждают, что трубопровод якобы не был поврежден российскими ракетными ударами. По их версии, Украина просто ограничивает его работу по политическим причинам. Киев это отрицает и говорит о технических проблемах после атак россиян.